Здравствуйте, дорогие друзья, меня зовут Дмитрий, и сегодня для обзора мы приготовили не совсем обычную печь. Значит, называется она Ланшут керамик компании Торма. Чем же она необычная? Весь внешний вид печи украшает декоративная керамика, то есть открыто у нее только обзорное стекло, топочная дверца. Почему это необычно и заслуживает особого внимания? Потому что далеко не всем людям нравятся исключительно стальные печи. Потому что обычно они серого цвета, да? Кто-то хочет выбрать для себя именно что-то такое, что подойдет для их интерьера, но на все 100%. И вот как раз вот такие керамические печи, они наиболее уникальны в этом случае. И человек может подобрать свой цвет для печи, и в интерьере она прям будет очень красиво смотреться. Господа, вот рядом со мной находится Ланшут керамик. Что же сразу бросается в глаза человеку, который только в первый раз увидел? Но, конечно же, это отдекорированная по всему периметру печи керамика. В нашем случае это бежевый цвет. Значит, на ней присутствует какая-то специальная текстура, какие-то узоры. Значит, ей не покрыта только дверца с обзорным стеклом, соответственно, но я думаю, это из-за технических соображений каких-то. Значит, вся вот эта конструкция стоит на специальном таком стальном поддоне, вот, и на котором есть такая специальная прорезь для дров, где можно хранить вот их и просушивать. Вот вы знаете, благодаря вот такому внушительному внешнему виду печь Ланшут можно вполне сравнить со средним по размерам камина. Теперь несколько слов о габаритах и спецификациях. Высота печи 850 мм, ширина также 850 и глубина 600. Мощность печи 12,5 кВт. Таким образом печь способна топить 180 метров кубических помещений. Можно также заметить, что выход на дымоход у Ланшут верхний, диаметр которого равен 150 мм. И вот раз мы говорим о верхней части печи, то мы замечаем вот эти отверстия для конвекции, которые тоже вот такой, не ромб, но тоже симпатичной форме выполнены. Теперь несколько слов о топочной камере. Начнем мы, как обычно, с дверцы. Значит, один из очень важных плюсов — это большая ручка. Значит, далее закрывается все очень плотно, герметично, практично. Далее огнеупорное стекло и толщина стали на дверце на 3 мм. Но с дверцей все. Теперь уже о самой топочной камере. Значит, первое — это то, что мы забыли, как обычно, сказать об автодоводке двери. Она тут присутствует, значит, но это бог с ним. Значит, каминный бык. Вот мы его видим, о нем мы тоже очень много раз говорили, так что если хотите ему узнать побольше, смотрите наши предыдущие выпуски. Значит, вот колосниковая решетка, чугунная, обычная, стандартная для печей компании Торма. Значит, внутри вся топочная камера отделана шамотной керамикой, значит, имеющей вот такие вот рифлености. Так, что еще сказать? Теперь я вот с помощью вот таких брикетиков покажу вам, какой размер, собственно, и вместимость у нашей топочной камеры. Номинальный размер дров, я думаю, где-то 37-35 сантиметров. Вот, все, с топочной камерой. Нет, мы забыли про зольник. Сразу, когда мы говорим зольник, вот тут тоже, в принципе, стандартный, достаточно широкий, вот, очень удобно вытаскивается и засовывается благодаря вот этим вот рельсам, которые внизу у нас присутствуют. Так, под зольником у нас, в принципе, задвижечка, которой мы, собственно, контролируем подачу кислорода в топочную камеру. Вот она. В принципе, тут все понятно. Все, с этим у нас закончили мы. Идем дальше. Перед нами печь спиной стоит, так сказать. Значит, мы видим стикер, на котором написана европейская сертификация и прочая важная информация. А вот, дорогие друзья, мы видим специальное отверстие, которое находится внизу, круглое. Значит, в него мы можем подключить патрубок, а другой конец, например, вывести в какое-то альтернативное помещение. Значит, откуда будет у нас поступать также кислород в топочную камеру. Об этом мы
тоже очень много уже говорили уже в нескольких видеороликах, так что смотрите их и узнавайте больше. В завершение нашего сегодняшнего обзора хочу сказать следующее. Мне безумно понравилась эта печка. Во-первых, благодаря вот такому интересному дизайну в виде керамической облицовки. Данную печь человек сможет каждый подобрать именно под свой интерьер благодаря разным расцветкам как раз таки вот этой керамической облицовки. В общем, в принципе, имеет функционал такой же, как и наши предыдущие печки, то есть не менее мощная, а даже мощнее некоторых. В принципе, и функция чистого стекла, и конвекционная функция, они также присутствуют. То есть этот арсенал необходимых бонусов, он есть, и это самое главное. Значит, вам большое спасибо, что вы нас продолжаете смотреть, дорогие друзья. С вами был Дмитрий, наш оператор Иван. Не забывайте подписываться на наш канал. Всем пока!